Наше предприятие занимается производством пальтовых тканей и пледов, и одеял. Также наша группа компаний занимается завозом тканей из-за границы товаров народного потребления, ну те ткани, которые ну, мы не можем выпускать у себя. 30 где-то ну, от объема ну, завозимых тканей и выпускаемого нашей продукции мы продаем для нужд нашей армии, ну непосредственно для вооруженных сил, а швейным предприятиям, которые в дальнейшем шьют готовые изделия и дальше у них контракты с Минобороны. С середины марта месяца у нас начались проблемы с сумской таможней. Что именно произошло? Вызвал меня на разговор начальник Сумской таможни, исполняющий обязанности начальника, Шуцкий Александр, отчество Геннадьевич. И состоялся такой разговор, что так и так, ну, вы там работаете, завозите, дальше вы у нас работать не будете по такой схеме. Если хотите работать, то схема у нас будет совсем другая. Платеж в бюджет 400 тысяч гривен с машины и 12 тысяч долларов взятки. Компания «Вултек» занимается, как он сказал, занимается производством постельного белья и пледов. Я просто хотел бы также спросить у того же Евгения Всенко или людей, которые слушали, где в его производстве, производстве, прошу, постельного белья и э, пледов используется вот то, что он подал на оформление. Грунтовка акрилова, халат, футболки, спортивные костюмы, платья, кардиган, пижамы, э, носки, детские костюмы, гриль. Я не даю можливості, не даю можливості, і сумська митниця не дає можливості. Не тільки я, а сумська митниця дає можливість йому завозити товари за заниженою вартістю, не заявляти ці товари, або е, робити підміну цих товарів. Вже протокол доказує, що він займається контрабандою, і ми будемо е, робити все, щоб це було неможливо. І коли людина заявляє, що ці товари йдуть до армії, і це він заявляє відкрито, тому я кажу: я готовий піти. на полиграф и доказать, что полиграф свои слова.